Всем привет, ребята, вы на канале Перчик Лайк. И сегодня будет продолжение перевозки леса. И мы начинаем. Выезжаем из 1 мая. Нам надо сначала до Зурья доехать, а потом, получается, до Парандей. Ну и вот. Поехали. Так почему заступила, что да, тупанул. Так тут не развернуться, тут только туда. Сейчас развернемся. Так, едем. Осталось 4 километра. Будем держаться правой полосы. Едем. Обгоняем.
так медленно? Ну, поехали. Какая-то дорога странная. Походу ее не сделали. Гоняем газель. Это что за дорога? Капец на ней кочет. Качает конкретно. Наконец-то выехали на нормальную дорогу. Чё, совсем что ли? Только осталось совсем немножко. Вот уже автобаза какая-то. Ну, на этом я и буду заканчивать. Всем пока-пока.